Добрый день, с вами Громадский Телобачене, это день выборов, с вами день Сергей X. Назаров и Мария Тимощук. И мы сегодня будем работать в режиме марафона, будем периодически выходить в онлайн, у нас будут самые последние сводки новостей. Буквально сейчас мы подготовили самые свежие новости относительно того, как проходит голосование в Одессе и в Одесской области, и готовы уже поделиться с вами первыми какими-то нарушениями, которые были зафиксированы. Ну, скажем так, первое, это даже не сегодня произошло, а еще ночью. В ночь на 25 да, октября. В Белгороде-Днестровском, а точнее, в, это Белгород-Днестровская городская избирательная комиссия, неизвестные в спортивных костюмах блокировали ее с требованием исключить из бюллетня одного из депутатов, кандидатов. Кандидатов депутата Затокской сессии. Да, аргументирует это тем, что он якобы имеет непогашенную судимость. Угу. В то же время, пока члены избирательной комиссии начали это делать, он подал апелляцию в суд и получил разрешение. Я на... даже больше скажу, то есть и требовали, чтобы все члены комиссии как бы, про бюллетени проштамповали с отметкой выбув и они уже это сделали, то есть фактически все бюллетени сейчас уже проштампованы. Напротив его фамилии стоит позначка «Выбув». А апелляционный суд Одесский вынес решение, чтобы удовлетворить апелляцию вот этого собственного кандидата и позволить ему принимать участие в выборах. И сейчас такая дилемма у членов избирательной комиссии, что же все-таки делать с голосованием, и поэтому как бы вообще все выборы в затоке могут быть признаны недействительными из-за вот этого факта. Вообще затока довольно такая проблемная. Да, накануне постоянно... там было зарегистрировано, накануне выборов там массово начали регистрироваться новые какие-то жители, которые хотели принять участие в голосовании. Но в итоге тоже апелляционный суд отменил регистрацию более 300 человек. И в итоге только 27, по-моему, подтвердили свою регистрацию в затоке и свое место жительства. Посмотрим, как будут развиваться события в Затоке. Мы в любом случае следим за этим и да. пойдем дальше. Из еще зарегистрированных нарушений в Одессе на участок в Суворовском районе на подготовительное заседание не допускали всех наблюдателей. Заседание началось раньше установленного срока. Также на данный момент по информации МВД временно приостановили свою работу избирательные участки в городе Рени. Закрылась для пересчета бюллетеней в связи с подозрением повреждения печати на сейфе и также одна избирательная комиссия в Одессе номер 511 333 комиссия закрылась в связи с выявлением отсутствия списка избирателей да и переходя дальше значит из веселых новостей да из таких веселых нарушений значит в поселке Авангард который возле седьмого километра сфотографировали как члены избирательной комиссии ну или, не знаю даже, кто это оставил, значит, раздают избирателям еду. Есть фотография. Есть у нас фотография на платном, Выпечку. Да. Выпечку, чай, я так понимаю, да, в большом термосе. Возможно, это такой способ привлечь Прив... людей Прив... на выборы, чтобы они хотя бы пришли покушать и проголосовали это заодно. Довольно модно сегодня привлекать таким образом. Гражданское общество, так сказать, работает. А, да, также есть новое, что в Раздельнянском районе трое избирателей проголосовали до открытия участка. Каким образом это им удалось, сообщает КИУ. Участок номер 510-722 в, Раздельня... в Раздельной стал центром скандала из-за того, что избирательный участок открылся не вовремя. Но трое избирателей умудрились проголосовать до его открытия. Об этом сообщил постоянный наблюда... наблюдатель Одесской областной организации КИУ по его словам, в голосование началось в 9.28, члены комиссии еще пересчитывали бюллетени. С утра вскрыв сейф, они обнаружили, что нет актов приема бюллетеней, начали их пересчитывать, но к тому времени уже трое избирателей проголосовали и успели, успели собственно, свои волы выявления оказать. Они просто вошли на участок, а как никого, кто мог бы им помешать, не оказалось, в том числе и сотрудника милиции. И также у нас есть возможность сейчас связаться с Михаилом Мезевским, это активист детский, сейчас я буквально его буду набирать. Он нам за минуту до включения сообщил также о нарушениях, которые он обнаружил по месту своего голосования. И сейчас... Привет, Миша, ты в эфире. Можешь нам рассказать, пожалуйста, о тех нарушениях, которые тебе удалось заметить на избирательном участке, где ты голосовал? Полчаса назад я голосовал у себя э, на Большой Арнаутской 2, это 90-я школа. Э, там э, ненадлежащим образом аплодированы две урны. Э, вместо официальной пломбы стоит стоит скотч с печатью. Э, потом мы там сняли небольшой буклетик э, одного из кандидатов, который перед этим проводил э, детский утренний в день тишины, собственно, об этом повествовал эта рисовочка. Э, примечательно... Это как э, реакция заместителя этой э, комиссии, э, который тут же возник и стал э, убеждать меня, что это я ее повесил, что я не имею права здесь находиться, э, ни как гражданин, ни как журналист, там требовал у меня всевозможного удостоверения. Э, вот, э, И даже, даже э, говорил, что нужно у него собрать этот аппарат, то есть у меня. Uh -huh. э, вот. Вот такие нарушения, есть еще информация о том, что... На участке, который в Медине, Там больше корешков, чем нужно, об этом южный курьер писал. То есть, видимо, такие уже идут спросы. Угу. Спасибо, Миша, что ты сообщаешь нам такую важную информацию. Надеюсь, если еще тебе будут известны какие-то факты нарушений, мы будем с тобой связываться и получать самую последнюю информацию. Спасибо, Миша. Да, спасибо. Также, что там относительно у нас последних новостей, была пресс-конференция Комитета избирателей Украины, и там комментировали ситуацию с Сергеем Киваловым, который баллотируется... Да-да, там ведь запутанная ситуация, он сначала снял свою кандидатуру с выборов, да. а потом та же Кива сказала, что это в любом случае незаконно, пока нет решения комиссии. Правильно mm -hmm. я понимаю. Да. И у нас есть прямая речь Анатолия Бойко, главы Комитета избиратель... избирателей Украины в Одесской области. Мы можем сейчас послушать, как комитет избирателей комментирует эту ситуацию. С одной стороны, Сергей Васильевич является юридически абсолютно правомощным кандидатом, и с одной стороны, нет оснований не засчитывать его голоса. С другой стороны, учитывая нашу судебную систему, нашу судебную практику, теоретически существует небольшая вероятность, что кто-либо может подать в суд вот, на, на, то, что на самом деле все бюллетени по городу Одессе по выборам мэра, они действительны, потому что Кивалов находился в бюллетенях якобы, я подчеркиваю, якобы, по мнению ИСА, незаконно, поскольку он подавал заявление о снятии, а комиссия его не сняла. И теоретически суд может вынести такое решение. Но для этого, на мой взгляд, необходимо очень-очень большой, очень сильно кому-то постараться. Я напоминаю, что это была прямая речь Анатолия Бойко, главы э, Комитета избирателей Украины в Одесской области, и он комментировал ситуацию с Киваловым, э, то есть стоит ли за него голосовать, будут ли признаны эти результаты, и какова вообще э, как бы, си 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 ситуация на данный момент после тех публичных заявлений Сергея Кивалова о том, что он снимает свою кандидатуру э, с предвыборной гонки за кресло мэра Одессы. Что а у нас дальше? еще? У нас есть также последние новости из социальных сети, сетей. Как Активист фейсбуке, Кирилл да? Филимонов написал в фейсбуке, что примером на 41 округе 292-го 292 там примеров, например, по образцу предлагают, предлагают голосовать за Труханова, да, если я не ошибаюсь. Можем показать ближе фотографию именно самого этого образца. Uh -huh. а, также э, то, что написал Алексей Черный, который э, в... Тож, територіальна комісія не видала на виборчі дільниці Одеси бланки підсумкових протоколів для спостерігачів, хоча вони мають право на копію. Видали тільки з розрахунку на членів ДВК, принаймні на моїй ділянці Гоголя 17. Уявляю, уявляю, скільки буде сварок, коли цей факт стане відомий вночі, коли зробили копію форма... зробити копію формату А3. Вже ніде не буде можливості, будьте пильні і бережіть нерви. Зараз можна взяти порожній бланк і зробити собі копію. Я хочу об'яснити ситуацію, що. что все наблюдатели, которые присутствуют от разных политических партий и кандидатов, должны по итогу своей деятельности за день предоставить вот эти подсчеты. И так как бланков им не выдали, им нужно позаботиться заранее о том, чтобы у них была пустая копия, которую бы они могли предъявить. И вот уже там в комментариях Егор Доровский, один, наверное, из наблюдателей, либо из избирательной комиссии пишет, что бланков тут тоже не хватит, но у нас ксерокс есть. То есть в итоге после закрытия избирательных участков могут начаться проблемы и с подсчетом голосов, и именно эта процедура может затянуться, о чем и предупреждают в ФСБ. Алексей Черный. Ну и перед нашей последней новостью еще одно нарушение. Значит, как ни странно, Дарт Вейдер пришел голосовать и... Главный Дарт э, Вейдер. Да, и э, он отказался предъявлять паспорт. Uh -huh. Из-за чего его пытались выгнать из самого избирательного участка и даже была вызвана полиция. Я попрошу редакторов показать Есть фотографии. фотографии. Да, Там э, полицейские э, пытаются Uh, ну, забрать в участок, наверное. То есть я чуть-чуть проясню ситуацию, что он пришел туда не один, а пришел с, со штурмовиками, своими, с Чубакой, и один из кандидатов, который также баллотируется по на, на этом избирательном участке, да, он заявил, что таким образом Дарт Вейдер это прямая агитация за Дарта Вейдера, и это нарушает естественно закон, и тем самым выбрали, вызвали милицию, полицию, которая отреагировали, отреагировала и даже чубак насколько по последней информации Чубаку даже пытались задержать. Хочу только добавить, что вчера этот же кандидат отличился одним из громких нарушений в День Тишины. День Тишины кандидат, он шашлыки. раздавал бесплатный шашлык для всех желающих, а таких желающих оказалось, по нашим подсчетам, где-то человек, человек. человек 200. И мы будем заканчивать наш выпуск новостей. Мы увидимся с вами через несколько часов с самыми свежими сообщениями о нарушениях и ходе голосования в Одессе. Явка на 11.00 в Одессе и в Одесской области составляет, не превышает 13-15%, сообщает об этом комитет избирателей Украины. А сейчас я предлагаю посмотреть наше видео о том, как журналисты Хроматику ТБ Одессы голосовали сегодня. Я напоминаю, что делать селфи в кабинках запрещено, законом Украины может вас преследовать, ну то есть по этим может последовать уголовное наказание. Лучше фотографируйтесь на избирательных участках при входе, если вы хотите заявить свою гражданскую позицию о том, что вы голосовали. А сейчас предлагаю посмотреть наше видео. громадське проголосувало, піди йди проголосуй.